А если надо быстро завязать буксировочный узел, как это сделать? Берем веревку, берем петлю. В данном случае у нас вместо петли автомобиля будет дерево. И вяжем его вот таким образом. Протягиваем через петлю. Закручиваем в обратную сторону. Вот так, вот так вот закручиваем веревку. Пробрасываем в обратную сторону и после этого закладываем веревку вот под эти вот две петли вот так вот видите подтягиваем веревку плотно вот она у нас плотно там когда мы будем вязать по факту она у нас плотно ляжет поджимаем такой узел будет держать для надежности можем завязать еще контрольный узел я скажу так к этому узлу я отношусь не очень хорошо, потому что он довольно плохо развязывается. Есть еще одна разновидность этого же самого узла. Я сейчас ее покажу. Делается. Один оборот протягивается назад. Делается второй оборот. Протягивается назад. И забрасывается кореш э, этот э, ходовой конец вот так вот под две веревки вот так вот он подтягивается в принципе опять же ну я э, этот узел считается буксировочным улучшенным я честно говоря от него не в восторге хочу напомнить вот тот узел, от которого я все-таки, которым я пользуюсь сам, если необходимо. Я вам его уже показывал. Наматываем несколько раз. Он немножко дольше вяжется, конечно. Наматываем несколько раз. Пробрасываем. И после этого наматываем в обратную сторону. Вот так вот. После чего вяжем при необходимости, любым способом, контрольный узел. Ну, допустим, вот так. Это уже контрольный узел для удовольствия. Все, такая опора надежная. Контрольный узел всегда можно легко развязать. И это опора развязывается очень легко одно движение и у вас веревка освободилась все-таки я вам рекомендую использовать именно вот этот узел что я показал свой любимый все удачи